Всем снова здравствуйте, всем добрый вечер. У меня на часах уже 18:20, и я опять с вами. Что у нас по погоде? Сегодня, в принципе, почти такая же погода, как и вчера, но мне кажется, немножко теплее. Солнце, тепло, пока еще комфортно. Что у нас по обстановке? Обстановка в городе относительно спокойная, такая же, как предыдущие дни. Сирена, конечно же, включается, можно сказать, постоянно. И сейчас вы можете слышать, гудит и гудит и гудит. То отбой, то снова гудит. Вот так вот целый день и целую ночь. Но больше никаких бахов слышно не было. Все в городе продолжает работать, ездит транспорт, и наши люди живут своей обычной жизнью. Озвучу одну информацию для жителей нашего города. Стоматология по улице Юбилейной снова возобновила свою работу. Сегодня практически полдня пробыла на кухне. Закрыла рис с овощами, приготовила и суп, и рыбку тушеную, рис в мультиварке сварила. В общем, наготовила сегодня всего. И потом, думаю, надо проведать кума. Хотя мы созваниваемся по нескольку раз на день, но, думаю, повезу ему покушать. Я люблю всех кормить, поэтому, думаю, раз уже столько наготовила всего разнообразного, пусть и кум покушает. Вот недавно собрала и съездили к куму. Посидели, пообщались, поговорили. Сегодня он мне понравился. Такой бодренький, улыбается. Я думаю, что все у него будет хорошо. Идет на поправку. По-моему, в пятницу он сказал, что его уже выписывают. Я думаю, долго его там держать никто не будет. Сейчас у врачей протоколы. Какое-то время держат и до свидания. Тем более давление стабилизировалось, давление у него вообще 120/80. Вот это немножко с головокружением. Ну, я думаю, скорее всего, правду писали, что не сразу это все и подействует. То, что ему нужно, колят, таблетки пьет, капельницы и сегодня были, и завтра еще будут, и послезавтра. Поэтому лечение он проходит. Немножко сняла нашу поездку к куму. Поэтому, кому интересно, можете посмотреть дальше. Ну все, закрыла и рис с овощами. 3 баночки получилось. Немножко там осталось. Вкусный, классный. Сейчас ставлю под одеяло до остывания. Я думаю, 3 баночки хватит. Больше повторять не буду, потому как смотрю. Того 3 баночки, того 2 баночки. Того чуть-чуть, того чуть-чуть. И уже консервации много. Вроде бы как по чуть-чуть закрываю, а в общем получается приличненько. Вот будем переносить. Посмотрю тогда и покажу вам, сколько она закрывала. Хватит. Этот рис на всякий случай. Вот ничего не приготовила или не смогла приготовить, баночку открыла и накормила мужа. Сегодня приготовила вот такую рыбку. Это самый обычный минтай. И вы знаете, он мне больше нравится, чем хек. Какой хек я не брала, какой-то у него сейчас привкус, какие-то мелкие кости в хеке. Не знаю, не нравится мне. Взяла на свой страх и риск минтай. Я его никогда раньше не готовила. Ну, может быть, раз или два, и то уже не помню. И вы знаете, такой вкусный, классный. Нету вот этих мелких костей, и сам по себе он вкусный. Сделала в томатно-сметанном соусе. Вкуснотища. Вот такой вот красивый супчик сварила сегодня. Суп с фрикадельками. Фрикаделечки куриные. В общем-то, этот суп постный, на воде. Фрикадельки из куриного филе и кабачка. С вермишелькой, картошечкой, укропчиком. Для цвета куркумы добавила. Очень вкусный суп, несмотря на то, что он готовится не на бульоне. Ну, в принципе, фрикадельки
тоже дают, конечно же, мясной вкус. Такой ароматный, вкусный супчик. И легенький-легенький. Здрасте, здрасте. Здрасте, здрасте. Мы в машине. Серьезно? Да. В общем, наготовила сегодня, друзья. И супчик с фрикадельками, и рис сварила, рыбу потушила. И думаю, надо куму отвезти, а то бедный. Что, все, что приготовила? Да, все собрала и все Нифига себе. отвожу. Все, тебе ничего не оставила. Вот ты сказала, наготовила того, и думаю, надо отвезти куму. Правильно. Все получается, что ты приготовила. Ну, Или я чуть-чуть. Я ж в баночке положила. Я тебе Вот. рассказывала Так что сказки. съездим, проведаем. А то, говорит, ест больничную еду. Баланду, а не еду. Не знаю, говорит, что нормальная еда. Ага. Ну, может, ему нравится. Ладно, Короче, поехали. да, поехали. Закрыла уже рис с овощами. Вкусный получился. Ну, 3 баночки полулитровые, больше не буду Я закрывать. попробую. Больше не буду закрывать. Ну и не надо. Чуть-чуть того. Вот подожди, мы из-под кровати вытащим. И тогда будет сразу видно, сколько чего. Я всегда так. Вроде бы по чуть-чуть, а потом оказывается полная кладовка. Так и есть. Сегодня теплее, по-моему, на улице. Ну, солнце светит, жарковато так. Вот это, наверное, с сегодняшнего вечера жара и начнется. Ну, ничего. Ничего. Ехать нам недалеко, в принципе. Надо было пешком пойти. Возвращаемся. Пешочком. Машину поставим. Давай, обратно ставим машину, идем пешком. Снова туда же. Потапі нас опередил. Не більше 3 осіб. Кто-то нас опередил. Нас двое. И внучку забору. Ой. Глянь, как мы красиво с тобой. Я на себя камеру и тебя видно. Очень приятно. Посмотри. Я Я вижу. сюда, ты туда. Я вижу. Я тебя смотрю, не туда. Все, приехали. Когда у него голова кружится, ему вот тут транспорт не предоставлял. Ты шуточки шутишь, да? Какой транспорт? Ну, тут на коляске. Ну, спросите его. Это не смешно, ты знаешь. Какая палата? Разливал. 18. Это какие? Вот эти? Нет, чтобы не было. Вот эти? Не, Вот эти? Вот это от головокружения, да? Это сильно. Бета-гистин. Ни хрена себе. А это от чего? Все сюда видно. А это... А, глицесет. Да. Поняла, да. Нифига себе, даже все видно, что кабинет творится. Ну вот это и все, и капельницы, Не-не-не-не, или вот еще. это Вот Жимакс. это? Да, это от сахара. А, ну это от сахара, это ладно. благодаря таблеткам 3 дня я пью, я сбил сахар с 10 на 7. Ну понятно. Знаешь, что еще люди говорят? Чтоб ты не переживал, Ага. потому что капельницы, таблетки, они могут не сразу действовать. Они могут через 2 недели, через 3. Спасибо. Ну, Саш, это точно как таблетки от давления. Я Когда вообще- ты их пьешь, я- они я- же не я сразу. переменчил, я же знаю, что такая скотина. Вот это за счет этой херни. То есть такая скотыняка. Ну, Не это надо такое. У нервничать, меня 7,8, все будет 7,8, хорошо. да. 7,8, 8,7. Холестерин. Холестерин. Ой, да ты б что? меня спросил. Ну, короче, У всех я холестерин. в Киев звоню, консультирую. Уже профессору в Киев звонит. Да, я звоню своему профессору в Киев. Она, таблетки должны быть такие. Я говорю, у меня такие есть. Все нормально, только давай же. Показал, все нормально. Потом же что от холестерина. Ну, написали мне какие таблетки. Я думал, ты за машину Так переживаешь. слушай, а ты не переживай, А ты за холестерин. холестерин у всех. Да понятное дело, и не такие уж это большие цифры. Ничего, что ты рассказываешь, я снимаю. Ну, а тебя не снимают. как нельзя. Ну, Да, я тебя не Так что все снимаю. подписчики, пускай выздоравливают. Хотим посмотреть опять же эти как они, павлинов, которые у тебя стоят. Не павлинов, На какие одной ноге. павлины? А, эти, как они? Аист. Аист, а я павлины говорю, господи. Короче, получается так. Вчера мне кума приносит завтрак. Мгм. Напарник он не ест, его все выписали сегодня. А завтрак мне приносит. Крют. Вот такой толщины, вот такой длины.
солено-кислый. Мгм. моченый Огурец. Огурец. Я говорю, подождите, так нельзя же. Мгм. Тут же строгая диета. И что тебе ответили? И я выкинул его. А, ничего не ответили. Никто мне ничего не ответил, потому что они санитарки, что не знают. Ну, они все вот так, Слышишь, все по порядку. я еще укусил, но мама звезды Москвы чуть не увидела. Я его выкинул. Так не надо было и кусать, тебе нельзя такое. Сегодня привносят. Тебе можно все на С. Яйце, Сальце. сальце ВДС. и самомочка. Слышишь? Андрюша в своем репертуаре забыл телефон. Возвращался. Тут тихо, ты люди смотрят. Ой, вы видите, что делает? Скакун. Как ты сказала? Скакун. Скакун. Все, проведали. Все нормально. Сегодня он мне понравился, да? Скажи, и такой веселенький. Только сегодня понравился? Ну, то какой-то голос у него был, а сегодня веселенький такой. И, да. мне кажется, разговаривает лучше сегодня. То Так как-то он- даже немножко заторможенная речь какая-то была. Зато он Всё радеет, что ты нормально. пришла к нему в гости. Я, главное, ему передачку передала. Будет что кушать. Вот такая у меня натура. Я всегда хочу всех накормить. Поэтому это тоже немаловажно. Правильно? Так что... Да. На сегодня, друзья, все. Новостей больше никаких нет. На данный момент, на эту минуту в городе все тихо, все, слава богу, спокойно, ничего нигде не слышно, кроме сирены. Всем тишины, спокойствия, мира, добра. Всем крепкого-крепкого здоровья. Берегите себя, своих близких. Всем до завтра. Пока-пока.